тот вечер соседи устроили шумную вечеринку. Было много еды, смеха и выпивки. Юлия, 37 лет, пришла вместе со своим мужем Сергеем. Он, однако, рано перебрал и вскоре уснул в пьяном угаре, оставив ее одну. Среди гостей был Глеб, сын соседей. В свои 20 лет он был молод, энергичен и полон жизни. Юлии нравилось его общество, его юмор, внимание и легкость, с которой он ко всему относился. Она заметила, что ему тоже нравилось быть рядом с ней, хотя ни один из них никогда не позволял себе выходить за рамки дружеских отношений. К вечеру музыка становилась громче, люди начали танцевать, и атмосфера становилась все более беззаботной. Юлия присоединилась к ним, наслаждаясь моментом. Они с Глебом смеялись, танцевали вместе и даже почувствовали искру, которую никто из них не мог отрицать. Но Юлия сдержалась. Она была замужем, и хотя ее не устраивало пренебрежение Сергея, она понимала, насколько рискованно переступать черту. Поэтому она ушла с вечеринки и пошла домой, но обнаружила Сергея, как обычно, спящим. Стоя там, Юлия не могла отделаться от чувства разрыва. Она чувствовала, как между ней и Глебом растет нечто более глубокое, нечто, что, возможно, не останется скрытым навсегда. Но пока она держала все это в себе, не зная, что принесет будущее, Юля никак не могла успокоиться. Она пыталась сопротивляться, убеждая себя, что это неправильно, но мысли все время возвращались к Глебу. Она знала, что муж Сергей не поймет, и если правда когда-нибудь откроется, прощение будет невозможно. И все же тяга была сильной. Внизу Глеб, скорее всего, не спал. Юля представляла, как он сидит за кухонным столом, смотрит в телефон и ждет. Они провели вместе мгновение этим вечером, которое до сих пор пылало в ее памяти, и теперь она не могла перестать думать, не думает ли он о том же самом. Телефон загорелся, сообщая о новом сообщении. Она давно отключила звук. Сергей, громко храпевший в соседней комнате, все равно не заметит. Сообщение было коротким, но оно заставило ее сердце бешено забиться. Юля помедлила, снова взглянув на мужа, затем на светящийся экран. Вопреки здравому смыслу, она набрала ответ. Через несколько минут в дверь тихо постучали. Когда она открыла, на пороге стоял Глеб. Их взгляды встретились в молчании, и тяжесть выбора давила на обоих. В этой тишине внешний мир словно исчез, оставив лишь напряжение от того, что, как они оба понимали, не могло оставаться скрытым вечно.